Одна из песен, за которые все залы твоих концертов всегда будут там изрядно набиты девочками, это песня «Космос». Угу. Когда ты писал ее, это было обращение к конкретному человеку? Нет, совокупность. Просто собирательный образ. Женщина, в принципе. Как это происходило? Ты можешь перенести в то время, когда ты писал? Короче, у Васи был бит, где он нарезал Дашу Чаруш. И мне понравилось, я взял за сутки, там, написал 2 куплета, принес Васе, просто зачитал. Он говорит, пиздец, охуенная песня, тут же садится, начинает разъебывать музыку. Чем вдохновился? Вдохновился, опять же, той же Дашей Чаруш. Пахнешь как любовь, ты сумасшествуешь с первого взгляда. Ты пахнешь шоколадом, пахнешь как цветы. Пахнешь как мечты, воплощаемые с нуля. Пахнешь как желание, чистое животное желание.